Привет! После наушников Edifier TVS-1 вы мне часто писали об их старшей версии. И, наконец, она здесь. Edifier TVS-5. Кодек aptX, влагозащита, бешеная автономность. Казалось бы, что еще от наушников нужно? Но, как обычно это бывает, не все так гладко. Присаживайтесь поудобнее, сейчас расскажу. Упаковка не прям премиум, но дешевизной не отдает. Сделано добротно и приятно. После первой версии Edifier у меня были определенные ожидания к пятой модели, и в плане качества они оправдались, но вот касаемо размера я не ожидал. Когда открываешь коробку, казалось бы, ничего не предвещает беды. На тебя смотрят вроде как компактный кейс, да и наушники небольшие, но стоит их достать из коробки. Ну нахер. Наверное, это самые монструозно большие наушники, которые когда-либо были на канале. По ощущениям, даже гиганты Heavy G1 были меньше. Нет, они реально просто громадные. И QCI или Redmi AirDots на их фоне выглядят просто крошечными. Кейс, конечно, не самый большой, тут KZE1 с их обмылком никто не переплюнет, но и компактным его не назовешь. Наушники сделаны из глянцевого черного пластика на внутренней стороне с матовым пластиком на внешней части, там, где скрывается сенсорная панель. Особенно огромными наушники выглядят как раз если смотреть на них изнутри. И своей формы они мне очень напоминают одного персонажа из игры Angry Birds. Прям смотрю и вижу его. Ставь палец вверх, если похоже. Но что удивительно, в ушах TVS-5 сидят неплохо, по крайней мере в моих. И даже после двухчасового прослушивания музыки уши не болели. Тут сказывается корпус с анатомическими выпуклостями. Но обратите внимание, что не всем такие наушники в принципе банально влезут в уши. У компактных девушек вряд ли поместятся. Ну и по поводу холодной погоды, в шапке в них ходить нереально, так как начинает давить на уши. Кстати, комплектация скудненькая, только две пары сменных амбушюр и провод для зарядки с уже немного устаревшим разъемом micro-USB, но тут без претензий, наушники далеко не новинка. Комплектные амбушюры сделаны из приятного материала и в ушах держатся хорошо, но с завода стоят почему-то самые маленькие, их мне пришлось поменять на средние. Кейс сделан из матового пластика, и несмотря на то, что он не очень компактный, качество у него на уровне. Матовый пластик, крышка магнитная и не люфтит, при этом в открытом состоянии фиксируется в двух положениях, реально сделан приятно. На передней грани поместили 3 индикатора, оповещающие об уровне заряда кейса. Из минусов, иногда когда убираешь наушники в кейс, они не сразу попадают контактами туда, куда надо, и надо их поправлять, иначе заряд не идет. Влагозащита заявлена по классике IPX5, то есть дождь, пробежка, спорт без проблем, а вот в душ не стоит. В таком огромном корпусе наушника наверняка и места свободного тоже много, и видимо его решили заполнить аккумулятором, в каждом наушнике аккумулятор аж на 60 мАч. Производитель обещает время автономной работы до 8 часов, не делая при этом пометок на какой громкости. И вот тут у нас вырисовывается новый рекордсмен по автономности. На максимальной громкости в связке с Galaxy S10 и кодеком aptX Edifier TVS-5 проработали 7 часов 31 минуту. Правда, разряд шел нелинейно. Примерно до 7 часов наушники медленно разряжались до 50%, а в последние полчаса стремительно ушел остальной заряд. С таким результатом Edifier TVS-5 попадает на 3-е место нашего хит-парада наушников по автономности. Ссылка будет, как всегда, в описании. В кейсе еще стоит аккумулятор на 500 мАч, то есть на 2 полные зарядки наушников должно хватить. Но, как это обычно бывает, за плюсом идет и минус. На внешней части каждого наушника скрывается индикатор, который, как вы уже могли догадаться, раз в 5 секунд моргает синим цветом. Причем делает это достаточно ярко. Если ночью идешь вдоль стены, то боковым зрением ты прям видишь это синее мигание. Управление в наушниках реализовано с помощью сенсорной панели, и функционал не поражает воображение, но самое необходимое есть. Одиночное касание плей-пауза, двойное на левом или правом, предыдущий или следующий трек. Как и у любой сенсорной панели, здесь, конечно, бывают случайные нажатия, и к этому нужно привыкать, но в целом работает корректно. Ну а теперь микрофоны. Проверяем работу микрофонов Edifier TVS-5 в тихом пространстве, незаведенная машина. В принципе, слышно нормально, громко, отчетливо, может быть немного приглушенно, но в целом хорошо. Проверяем работу микрофонов Edifier TVS-5 в машине. Кондиционер, точнее уже печка включена на 3 деления 4 музыка на фоне на 9. Не сказал бы, что здесь ощущается как-то работа шумодава, потому что музыку слышно достаточно громко, но при этом голос все равно слышно неплохо. Проверяем работу микрофонов Edifier TVS-5 на улице. Ветра практически нет, идет дождик, правда это на звук не влияет. Мимо едут машины. На улице, конечно, разговаривать не так комфортно, но все-таки не ужасно.
Еще раз прослушав микрофоны на монтаже в машине, мне показалось, что все не так уж и плохо, и какое-то минимальное шумоподавление есть, а вот на улице, наверное, ниже среднего. Я не знаю, как в Edifier это сделали, но связь они держат очень крепко. Дома, даже если уйти через 3 стены, прерываний нет. У меня там есть одно место на кухне за холодильником, там вообще все наушники начинают прерываться, но ТВС-5 даже там держались. На улице, правда, один раз был рассинхрон, но буквально на долю секунды. На удивление, почему-то задержка звука в YouTube была больше, чем обычно у наушников с кодеком aptX. Ну а в играх нас уже не удивить, задержка, как обычно, большая, для шутеров не подходит. Ну и мы подбираемся к качеству звучания, но перед этим хочу напомнить, что сейчас каждые 2 недели на канале мы разыгрываем Mi Band 4. Условия самые простые: лайк, подписка и комментарий по теме видео. Примерно там 15 и 30 числа каждого месяца в прямом эфире определяем победителя. Ну и прямо сейчас еще разыгрываем 2 пары наушников, все условия в описании. Ну и мы продолжаем. Edifier TVS5 стоят в районе 60 баксов, но на всяких распродажах их можно купить и за 50, собственно, как я и купил. И в плане звука они прям очень хороши. Неплохие низкие частоты, баса много, есть даже подобие глубокого. Приятные средние, без провалов в глухоту, звучат чисто. Высокие поначалу показались немного звенящими, но через полчаса это ощущение пропало. Звучат и правда объемно, и по своей подаче и стилю похожи именно на Sabat E12 Ultra, но если в Sabat'ах может показаться, что много баса, здесь он деликатнее и сдержаннее. В плане стиля музыки тоже не могу их в чем-то ограничить, практически любое направление отыгрывают хорошо. Не хватает, конечно, немного детализации по средним, но в целом звук на уровне. И в таблице с рейтингом наушников Edifier TVS5 присуждается почетное 7-е место, ссылка будет в описании. Итого за 50-60 баксов мы получаем мощную автономность и прям реально хороший звук. Но на другой чаше весов нас ждут просто огромные по размеру наушники, еще и с мигающим индикатором. Если эти моменты вас не смущают, то брать смело можно, потому что общее впечатление от наушников приятное, сделаны они добротно. Пишите в комментарии, как вам Edifier TVS5, ну и если видео было полезным, поставь лайк и подпишись на канал. А на сегодня все. До встречи в следующих видео. Пока.